Да, друзья, произошло то, чего я боялся. Походу у меня сломался актуатор. Едем в гараж. Сейчас будем снимать актуатор и смотреть, в чем дело. Диагностику вчера сделали. Да, показалось, что какая-то проблема с актуатором. Я вчера собрался ехать на море, завел машину, включил заднюю передачу и загорелась ошибка. Задняя передача у меня не включилась. Диагностика показала, что это актуатор. Будем разбираться. Доедем до гаража. Надеюсь, ничего серьезного и ничего дорогого. Посмотрим. Технической части мало на моем канале. Ну вот, решил подснять. Смотрите. Снял воздуховод, снял аккумулятор, площадку для аккумулятора. И у нас открывается доступ к актуатору. В принципе, ничего сложного не было. Вот он у нас актуатор, вот его две втулки пластиковые. Вроде как пишут слабое место, эти втулки. Ну, посмотрим, что у нас действительно сломалось. С ними проблема или что-то другое. Сейчас будем его снимать. Сильно так много не снимаю подробно, сами понимаете, потому что некогда, руки в масле, как говорится. Долго искал, где болты находятся, получается. Один болт здесь, один болт где-то здесь и один болт он там сзади. Они примерно на одной плоскости, на одной площадке расположены. Все, получается, открутил. И выяснилось, как я и думал, вот мне надо, получается, еще одну шпильку вытащить. И смотрите, вот видите, одна шпилька у меня вытащилась, только половинка. Вот где она. Вот. Это проблема на этих автомобилях. По-моему, на Honda Accord, по-моему, такая же проблема. Ломается вот эта вот шпилька, которая включает передачу, заднюю передачу. Я когда сел, я зашел в магазин, так, извиняюсь, грязный. Вот, зашел в магазин, ну, там купил, что надо, сел в машину, завел, включил заднюю передачу и все, у меня коробка ушла в аварию. Вот, это распространенная проблема с этой шпилькой. Именно на заднюю передачу она идет пластиковая. Я почитал, а на передние передачи там металлическая. Не знаю, почему так сделано, зачем, для чего. Ну, вот так вот, как-то так. Будем решать проблему. Я еще не знаю, отдельно продаются эти шпильки или нет, или как-то что-то надо придумывать. В общем, посмотрим. Мне кажется, должны продаваться. Или бы ушную искать. В общем, посмотрим, не знаю, сам еще. Снял актуатор, в этом месте сломалась шпилька. Так, теперь надо подумать дальше, что делать. Запчастей у меня нету, хочу сделать максимально быстро. Нашел на Авито мужика, который занимается роботизированными коробками. У него вроде как есть все запчасти. Думаю, наверное, я отвезу ему, и он это сделает максимально быстро и качественно. Купил вот такой вот клей для пластика эпоксидный. Пластик, металл, но в основном это для пластика. Сделал там штифт внутрь, получается. Вчера просверлился немного и сделал штифт. И она, в принципе, и так уже нормально держится на штифе. На этом штифе. И дополнительно сейчас клей эпоксидный сделаем для пластика. Думаю, будет намертво, будет прочнее, чем оригинал даже. Потому что оригинальная, она держалась прямо на тоненькой такой шпилечке. Внутри этой втулки там еще тоненькая была шпилька пластиковая, которая ломается в случае чего. Так, ну что, друзья, что-то я не заснял обратную сборку, но я думаю,
В принципе, что ее снимать, особо никому не интересно, там ничего сложного. Даже я неопытный в этом деле, человек разобрался. Как вы видите, уже ошибки никакой не горит. Собрал все обратно, склеил эту шпильку. Внутрь шпильки я пластиковое просверлил, дырочки с двух сторон, сделал там металлическую шпильку, посадил на клей. Клей взял такой типа эбоксидки, хороший, качественный. У нее там время застывания, там написано 3 часа. И все, вроде посмотрел. Вроде все отлично, еду. Включил заднюю передачу раз 10, наверное. Вперед-назад, вперед-назад. И вроде все держится. Посмотрим, насколько хватит этой шпильки сделанной. Потому что заказать ее, как я понял, невозможно. Если повезет, может, найдете где-нибудь на разборке. Я даже не нашел номера этой детали, но, видимо, ее нету, потому что отдельно ее не продают. В общем, помучился весь вечер, вчера искал. В итоге решил сделать. Но я, в принципе, смотрел, так многие делают, на форумах пишут, хондоводы. У кого такая проблема. Делают и ездят. Не знаю, сколько они в итоге отъездили. Так, посмотрим. Я покатаюсь. Если сломается по новой, я вам расскажу. Кстати, все я обратно собрал. Первое время у меня горела шестеренка, но машину удалось запустить. Она, видимо, продиагностировала, что все нормально, как бы. И машина запустилась, но горела шестеренка. Потом я, получается, туда-сюда там поделал, вперед-назад, первую, заднюю, и заглушил, завел, и шестеренка эта сама ушла. Я боялся, что надо будет делать еще какую-нибудь адаптацию. В принципе, у нас есть диагностика, все как бы есть. Просто неохота было лишний раз как бы заморачиваться. Ну, в итоге адаптацию никакую делать не надо. Просто все собираете обратно, ставите и едете. В принципе, делов тут вообще немного. Я неопытный человек, первый раз разбирал, я за 2 часа, наверное, разобрал. Достал этот актуатор, буквально 2 часа, ну, может, больше, 2,5 часа. Разобрал этот актуатор. Самое долгое, вот в итоге я решал, что делать с этой тягой задней. Тягой задней передачи. Вот. А в принципе разобрать, собрать недолго, в течение дня все можно сделать, если есть запчасть в наличии. Все, поехал дальше по делам, буду кататься, буду смотреть. Если что-то будет, если что-то, какие-то будут нехорошие подозрения, буду обязательно снимать, посмотрим, обязательно сниму, если сломается она по новой. В принципе, дел тут не так уж и много. Можно прям, я не знаю, прям на улице, в принципе, снять этот актуатор, он легко снимается. Я бы не сказал, там чего-то сложного нету, даже не надо лезть под машину. Это город Гурьевск, можно сказать, пригород Калининграда. Друзья, всем пока. Она вот так вот вставляется сюда, и она пластиковая. И тут шестеренка ее крутит. Туда-сюда. И вот так вот она включает, выключает. По идее, тут небольшая нагрузка. Тут резиночка на этот. Вот такая вот резиночка. По идее, там сухо и грязи как бы нету. Вот она толкает. Включила, выключила. Это задняя передача. Вот, видишь, она в цилиндре ходит, ты ее никак ни хомутиком ты не сделаешь ничего. Склеить только если, не знаю, будет держаться или нет. И она как будто специально так сделана, чтобы в случае чего она ломалась. Не знаю. Вот это вот металлическая, это на передней передаче. А вот на задней она пластиковая почему-то. И вот, видишь, тут даже видно такие вот. Вот, видишь, такие заусенцы. Вот. Здесь тоже такие заусенцы, они совпадали. И держалась вот всего лишь вот на этой вот маленькой пипке. То есть тут нагрузка, по идее, небольшая. Вот эта пипочка держала, сломалась. Она, мне кажется, специально рассчитана чуть что ломаться. Не знаю, зачем так сделано.
Вот, и я думаю, что если попробовать чуть-чуть ее высверлить, пипку эту, вот сюда маленько засверлиться и шпильку вкрутить с двух сторон. Туда и сюда маленько засверлить шпильку. Ну, там тоже просто там она не слишком-то и глубокая. Такую коротенькую шпильку какую-то. Типа такого что-то придумать вовнутрь. И одновременно приклеить каким-то очень мощным клеем. Эбоксидской или чем, не знаю. Может как-то так придумать, сделать. Да, тут только видишь, сильно не развернешься, тут прям коротенькая она. Вот тут она вот так вот ходит, я не знаю, докуда тут доходит, до половины. Ну, то есть тут, не знаю, сантиметр, даже может быть меньше сантиметра. И здесь тоже, видишь, она вот. Куда тут, ну тут особо-то сильно вкручивать-то не разгонишься. Тут полсантиметра, наверное, сюда, полсантиметра сюда. Вот, она и так, по идее, она прям вставляется очень плотно. Вот сюда вот ее вставляешь, она прям очень-очень плотно вставляется. То есть она, по идее, и заклеится-то, по идее, хорошо должна. Но вот когда она будет на себя, если тянуть, вот я не знаю, выдержит она или нет. Саморез было бы отлично. Но видишь, тут сильно не разгуляешься. Тут длинный туда не загонишь, чтобы вообще ее не сломать, конечно. Прям полсантиметра сюда, полсантиметра сюда. Что-то такое коротенькое надо. Не знаю, такой. Или может какую-то шпильку отпилить кусочек. Шпильку сюда и сюда. Маленький кусочек такой на сантиметр, может даже меньше. По полсантиметра в две стороны. А так она прям вот я ее вставляю, сейчас ставлю, она прям плотно-плотно вставляется, по идее. По идее даже она и приклеиться должна очень хорошо, как бы. Друзья, всем привет! Записываю, а когда монтировать не знаю. То некогда, то лень, то еще что-то. Вот еду на велике, хотел вам снять, хотел вам рассказать. Прошло, наверное, 3-4 дня. Прошло дня 4 после того, как я сделал актуатор, тягу на актуаторе, и она сломалась по новой. Сломалась, короче, по новой. Я нашел токаря в городе и поехал уже к нему, поговорил с ним. Он мог бы выточить из металла шестеренку эту и тягу актуатора. Такая тяга стоит из металла у меня на первые передачи, на передние, с 1 по 5, а на заднюю пластиковую, как я уже говорил. Вот, он мог бы сделать из металла, но это бы дорого обошлось, не меньше 20 тысяч он сказал, потому что надо делать шестеренку из металла и саму тягу. Вот, ну, сказал, что он склеит пластик так хорошо, что тяга из металла не понадобится, посмотрим. В общем, отдал я ему эту тягу. Он мне ее сделал на следующий день. У него какой-то, говорит, супер клей там мощный. Даже металл склеивает. Не знаю, что за клей такой.
Отдал, вот уже езжу. Уже больше недели езжу. Дней 10, наверное. Все, в принципе, пока все держит. Посмотрим, насколько это хватит. Если опять сломается, я вам расскажу. Но уже по-любому тогда будем из металла ее делать. Эту тягу и шестеренку. Интересно, сколько она отходила, родная стоит или нет. Мне почему-то кажется, что это родная у меня стоит. И пробег у меня 170 тысяч, если не скрученный. Ну, не знаю, в общем, оригинальный пробег или нет. Вроде как по состоянию автомобиля оригинальный, но руль какой-то подзатертый. В общем, насчет оригинальности не знаю пробега. Но по отчету, по платному, пробег оригинальный. Вот. Такие у меня новости. Сейчас еду с автошколы. Я вам уже, наверное, рассказывал. Не знаю, выкладывал это видео или нет. Дай, смотри. Записался на категорию А. Никак не могу пройти медкомиссию. Делают запрос в мой город. Для нарколога там запрос нужен, если ты проживаешь меньше года в новом городе. Нужно делать запрос в другой город. Вот классная площадка, люблю заниматься на турничках. Тепло сегодня, на удивление, прямо жарко аж даже. Хотя уже конец августа. Ну, посмотрим, какая зима в Калининграде. Во вторник мое первое занятие в автошколе, практика. Очень жду этого дня, записался. Очень интересно будет. Расскажу вам потом свои впечатления. Вон яблони какие. Шикарно. Нужна вторая машина мне. У меня жена забирает Хонду все время. Вторая машина или мотоцикл. Мотоцикл вообще шикардос. Очень хочу купить. Сейчас отучимся. Думаю, уже на следующее лето. Сейчас зима уже скоро. Все равно, наверное, особо на нем не покатаешься. Даже в Калининграде. Не знаю, посмотрим, какие здесь зимы. Лучше не сравнить, конечно.